Филиал Бердянского центра детско-юношеского творчества «Дружба» является одним из главных мест проведения досуга для парней и девчонок микрорайона «Стекловолокно». Благодаря активной работе преподавателей-методистов в этом клубе с удовольствием занимаются ребята различных возрастных категорий, творческих кружках и спортивных секциях. На протяжении многих лет в стенах клуба «Дружба» работает секция по настольному теннису и регулярно проводятся соревнования по этому виду спорта. Один из таких турниров состоялся минувшие выходные. Дети очень серьезно готовятся к этим мероприятиям, задолго тренировки происходят, приходят, занимаются, очень хотят выиграть медали. Ну Естественно, это борьба, это соревнования, это задор. В товарищеских встречах принимают все желающие. Даже проводим мы товарищеские встречи среди детей и взрослых. А теннисные турниры – это определенная группа, вот детей 2-3 распределены на две группы, и они, конечно, показывают свои достижения, результаты, которые они уже в процессе работы над собой. А для того, чтобы соревнования проходили на высоком уровне и спортсмены тренировались в хороших условиях, секции настольного тенниса на протяжении многих лет шефскую помощь оказывает предприятие Бердянский райагруппромснаб. В турнире, приуроченном к празднованию Международного женского дня 8 марта, прошли соревнования в двух возрастных группах. Многие из участников Первенство не один год занимается настольным теннисом и принимают активное участие в соревнованиях. Я хожу два года на, в этот курс СДУТ. Э, мне тут нравится. У нас сегодня проводят соревнования. Тут очень хороший тренер. Ну, все приходите, занимайтесь. Все будет хорошо. Будете побеждать. Мне нравится в теннис играть, потому что разв развиваешь реакцию, отбиваешь мячи. Ну. Точно следишь за мячиком. Ну, мне нравится ходить на теннис, потому что очень хорошая игра. В результате напряженных турнирных баталей лучший результат младшей возрастной категории показал Дмитрий Луценко. На втором месте соревнования завершил Евгений Просоленко, а замкнул тройку призеров Евгений Милициант. В турнире более опытных спортсменов старшей возрастной категории звание победителя завоевал Евгений Ливенцев. Второе место у Вадима Фадолова, а бронзовая награда в активе Данила Проскурина. По завершению соревнований победители и призеры турнира получили памятные подарки и заслуженные награды от организаторов первенства и активистки микрорайона «Стекловолокно» Ринаты Ренаты Пономаревой. Я вас поздравляю с окончанием этих соревнований. Желаю вам всего самого хорошего и в дальнейшем, благодаря э, своим успехам, целеустремленности, вы добьетесь еще самых больших высот. Вы все будущие чемпионы. Поздравляю вас!